Всем хай! Сегодня будут прятки в Геншине. Ивент называется «По следам ветра». Не буду затягивать с началом, так что приятного вам просмотра. Мне повезло, я мятежник. Мне не нравится здесь прятаться, тут негде прятаться. О, я придумала куда. Сейчас вам все покажу и расскажу. Я не знаю, что я сейчас сделаю, вот просто. Блин. Вот сейчас, возможно, меня спалят, но надеюсь, что нет, потому что будет очень плохо. Пожалуйста, пусть меня не заметят. Я вижу. Я даже его вижу сверху. Вот. Капец полный, у меня тут открывается вид. Просто идеальный. Полный капец, конечно, если меня спалят, будет жопа. Наверное, победа мне обеспечена, а возможно, нет. А, блин, он тут. Оно или он. Блин, он что, упал? Он увидел меня? Нет. О, я вижу теперь себя. Блин. Это полный попипец. Он получил любезность, что мне делать? Пожалуйста. Я не понимаю. Подождите, так нечестно. Сюда. Все. Здесь меня не найдут. Это было жестко. Твою мать! Где порог успеха? Это капец. О, мы в экономии, круто. Только мне не круто, я даже не знаю, где тут можно прятаться. О, круто! Блин, а вот это прикольнее. Так, значит, мне нужно набраться как-то на верхушку. Ничего страшного. Почему? Вон он. Он меня увидел, и я надеюсь, что нет. Вон он, блин, летает, мне страшно, просто невозможно. Мне просто очень страшно. Вот все, мне хана, да? Нет. Все, мне хана, да? Пипец. Просто бегает, а я тут стою, да? Это нормально? Типа ничего страшного, да? Он же меня не убьет? Бездность. Все, нам хана. Нам хана, да? 10 секунд. Я выигрываю! Я выиграла! Все, я выиграла! Это победа! Да, я крутая, вот. Угу. Какая-то фигня. Мы опять на этой экономии. Блин, пожалуйста, только не... О, Май, спасибо. Здесь меня точно не найдут. Мне тут замечательно, хорошо, водичка плескается. Блин, пожалуйста, не надо, пожалуйста. Слава тебе, Богу. Блин, вы видели? Это меня не коснулось, это было очень круто. Что? Капец. Мне повезло, мне безумно повезло. Спрыгивай, Джинейки, пожалуйста, мне страшно, я не хочу. Блин, он за мной пробежит сюда. Почему именно за мной? Нет! Меня поймали! Полный капец. Ну, зато мы победили, и у меня без слов, да, вообще. О, мне повезло. Сейчас я опять мятежник снова, и это деревушка. Неплохо. Так, надо прятаться рядом с врагом. Ну ладно, я здесь спрячусь. Почему бы нет, собственно говоря? Мне нравится. Как бы меня вроде как не видно. Встану вот здесь, и вообще супер. Так главное, чтобы на текстуру не залазить, потому что будет видно, что... Я подделка, и тут уже видно. Ну ладно, что поделаешь. Кто-то чичу кинул. Ладно, там бегает, я тут попрячусь. Вот тут прям. Вообще супер. Вначале как-то никто не ищет почти. Поэтому тут прям вообще такой вариант прятаться. Любезность получили, господи. Я сейчас точно профукаюсь. Где? А, туда побежал. Ну и хорошо. Бежит. Всё.
А, чисто мимо опять пробежал. Ладно, кого это волнует? Честно говоря, осталась минута. Вроде неплохо справляюсь. Я придумала, как можно не спалиться. Вот. Мне кажется, я просто юная. А может и нет. Блин, а почему он там... Да, вообще. Мы выиграли. Итак, я охотник. Зашибись. И это новая местность, в которой я еще ни разу не была. Найс. Бам. Нет. Нет. Ой. Так, только интересно, кто где спрятался. Посмотрите, какой ты у нас в лесу. Думал, я тебя не замечу. Просто так выделялась, поэтому... Почему нет? Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ну, все, я взяла любезность. Погнали. Смотрите, как кто там бегает у нас. Всё, я поймала. Нет, что? В смысле? Все, поймала. В смысле, это как? Я поймала, да? Что за баги-то? Не понял. Так, тут... Ага, нашла собаку. Ты думаешь, я тебя не догоню? Угу, вот и не догнала. О, все, нашла. За дерево не может быть так. Ах, собаки-то сутулые. Нашла. Ну, пожалуйста. Нашла. Хотя бы двоих. Подожди, ты чё? Ладно, мятежники победили. Ну, круто, чё, выиграла, Мне безумно повезло. Я буду искать. Офигеть. Просто, как я обожаю быть охотником. Ну все, я иду искать. Так. Нашла? Нет. Нашла? Нет. Так. Ну, смотрим. Так. Кто-то туда, да? Кто-то у нас тут спрятался. Я одного нашла! Офигеть! Любезность! Где? Где она? А вот она. Сейчас мы все сделаем. И чё? Блин! Подожди, собака! Да! Я выиграла! Yes! Итак, следующая у нас карта. И это, походу, новенькая какая-то карта. Все, спряталась. Меня вроде не должны заметить. И если заметят, будет плохо, естественно. Сяо, ты русский? Ладно, без вопросов. Следующая карта это разлома. Тут я тоже первый раз. Вот, поэтому погнали. Я опять мятежник, в чем мне очень даже повезло. Ладно. Будем бочкой. Надеюсь, мне повезет. Я спряталась, конечно, не в супер-пуперском месте. Но, надеюсь, меня не найдут. Уже кого-то пойму. Двоих Что? Любезность. Будем тут. Ёперный театр. Нет! Твою... Все. 100%. У меня еще и кончилась выносливость. Нет, мы проиграли. Но
Порог успеха был, ладно. И да, конечно, почему бы нет? Но это карта, которую я знаю, и я охотник. Спасибо большое всем за сотрудничество. Можем заканчивать на этом видео. Так, я этого проверяла. Оба-на! Да, я просто гений. Любезность? В смысле, была любезность? Ничего страшного. А вот это прям жесткая подстава, я так скажу вам, без любезности. Ага, видали? Вот, все. Получили любезность, хрен вам. Господи, я не понимаю, где... собака! Убежала, да? Понятно. Ах ты ж синий. Капец. Если меня сразу найдут, это будет провал. Просто я не знаю. Ну, здесь вроде как меня видно, а даже со стороны очень сильно. Мне кажется, меня заметят так. Надо менять местоположение. Это было жестко. Это было безумно жестко. Блин, я еще тут застряла в этой текстуре. Ё-моё. Ло, что? Жестко колбасит. Ладно. Бездна. Чего? Это было жестко. Окей. Серьезно? Можно? Ты меня не поймаешь? Окей, я даже не против. Мне нравится. Давно такого не было. Обычно мы просто играли в прятки. Ну ладно, посидим так до конца. Мы выиграли. Я снова мятежник, получается. Окей. Пон где? Блин. Но зато не видно. Где-то с той стороны. Я случайно... Подожди. Я случайно... Предложили попить чай, но их всех нашли. Что где? Жестко. Печально. Ну, побежали. Run. Блин, не знаю, что делать. За мной бегут. Вот сейчас было жестко, серьезно. Блин. У меня просто нет. Что я делаю? О, Господи. Господи, я выиграла, я вытащила всех. What the fuck? Это было жестко. Я снова мятежник, понятно. О! Чего? Нифига себе. Я просто гений, вы понимаете, да? Просто гениально. Вообще встала просто идеально. И я потеряла видимость. Спасибо, Юм. Как же обожаю я. А вот сейчас будет мне не смешно, потому что кто-то получил любезность. Прикиньте. Ну ничего, мы тут постоим. Будет окей. Все равно нас никто не найдет так. И не поймает так быстро, как могло бы ожидаться. Вот. Да и охотник вряд ли сейчас залезет. Или залезет. Я не знаю. Ага, вот так и знала. Вот
так и знала. Вот, смотрите. Оба-на! Блин! Что за подстава? Куда охотник делся? Смотри, оба-на! Как тебе? Она просто пробежала. Круто. Мы выиграли. Я охотник, понятно. Мне везет на вот эту деревню в Лиюэ. Очень везет. Ладно, что ж поделать. Возможно, я проиграю, а возможно, выиграю. Надеюсь. Второй? Если бы только... Чел дает, да? Что это сейчас было? Вы мне, конечно, простите. Оба-на. Ты думаешь, мне так просто намудрить? Нет? Ошибаетесь. Yes, я получила любезность. Я еще вас быстренько Понравлю. А, чё? Пройти дайте. Так, супон. Чел. Он думал, я могла бы так залезть? Серьезно? Что, думаете, я попадусь? Угу, тебе-то там изи. Что, думаете, я попадусь? Ладно. Точно невезучий день. Я мятежник. И мы... Где мельница? Круто, это Масштадт. Так. Куда-то туда побежали. Побежала. Не знаю. Походу залезет. Ладно, у меня есть идея. Прикиньте, она в коробке. Ок. Что за фигня происходит? Кто-то в коробке. Вы что, прикалываетесь? Короче, понятно. Окей. Спасибо.